Уважаемые участницы и учителя школы Губанские герои естественного города Денис, Белоснежная школа в городе Долгопрудной Московской области в России. Мы, участницы Центра восхождения в городе Шуя Ивановской области, рассказываем вам о том большом влиянии, которое оказал сельский святитель, святой Савва на русское православие и духовную жизнь Святой Руси. В 1547 году великий князь Иван Георгий Васильевич Некрасов первого князя в рамках своей борьбы за укрепление русского государства, как Третьего Рима и наследницы Византии, он создал летописность философского собрания 10 томов. Это была всеохватывающая лекция и театр сотворения мира для дней Иоанна Грозного. Большое место в четвертом томе Христового Свода уделено основателю Сербской православной церкви и духовному создателю Сербского государства Святому Савве. Наряду с тем, в этой удивительной и иллюстрированной лекции генеалогия, наряду чтобы сербской династии Немучей, правившего 12-14 веков, и описание Косовской битвы. Почему столь внимание уделено сербскому святителю, который получил почти 100 иллюстраций этой иллюстрированной истории мира? Очень важно для формирования государственной идеологии русского царства. Святой Савва, как известно, стал монахом на Афоне в Гурском монастыре святого великомученика Пантелеймона. Предание говорит, что русский монах, который прошел во двор отца Немани, помог ему бегство за Святую Гору. Святой Савва был связан с традициями русского монашества. В Гурском монастыре был большой центр запретивших книг. В нем Святой Савва познакомился с различными богослужебными и иными произведениями. Исследователи считают, что законобразие Святого Саввы есть русские слова, а это очевидный знак того, что русские монахи помогали ему в подготовке этого сборника, который заложил основу правознания средневековой сербской державы. Удивительное следующее. С целью не допустить конфликта между братьями в борьбе за власть Святой Саввы на основе Ласкаровской прессы Цареград дал указание, что в монастыре Милишева были написаны две широких святых прототерцев Борисоглеба, которые пострадали из-за того, что не хотели начать братоубийственную войну. Дела святого Саввы Сербского имеют большое значение для восточных славян. В период 15-18 века сербская редакция православных книг святого Саввы получила распространение в Украине и Беларуси, а в 1649 году напечатана в Москве и стала одной из основных книг православной церкви. Житие Саввы Сербского было распространено в России и принесло благотворное влияние на русское монашество. Только царь Иоанн Грозный имел в своей библиотеке 5 экземпляров. Ссылка святого носителя считает начало 15 века. Житие это было важно, так как в нем разгоны важные темы. Интерьер монаха раздался отношение к землям правительства монастырей и их материальное обеспечение. Повесть этого царя показана не только его взгляд одиной власти и мощи добровольного пребывания на Афоне, но и церковные государственные усилия и паломнические путешествия. Еще при Иоанна Грозного отношения между русскими правителями и сербским монашеством были плодотворными. Сербские монахи принесли к нам богословские учения и развитие культуры православных Балкан. Взамен московские правители материально помогли сербским монастырям, разрушенным и опустевшим в бурные времена советских нашествий. Стал Белградский митрополит Феофан в 1909 году послал своих монахов к отцу Иоанна Грозного и великому князю Василию III с мольбой о помощи в возглавлении сербского монастыря, так как сербская церковь не имела другого дарителя, кроме русского государя. Святая Ангелина Сербская получила помощь от князя Василия и своих церковного монастыря Кушузов. И Василий Петрович также получил помощь русского двора. Дед русского царя Георгия IV Василий Иоанн III был женат на Софии Палеолог, дочь Елены Драга, дочь сербской вельможи Константина Драга. Матерь Константина была Теодора Немани, сестра сербского царя Душуана. Бабушка Иоанна Грозного вела происхождение от святородного рода Немани сербской династии. Матерь царя Елена была дочерью князя Василия Глинского и Анны Яковлевны, сербского рода Яковлевской. Его тесть Елена была выдана замуж за деспота Йована Бранковича, правнука святого князя Лазаря и его супруги Милицы. Бабушка, она познакомила будущего государя с сербским духовным и государственным наследием, духовным учением святого Саввы, с восхождением святого рода Немани. Караван
объявление законника, а также погибель сербского царства и впечатление судьбой князя Лазаря. Будущий царь читал «Житие святого Слава». Эту книгу подарил его отцу святогорский монах Исаия. В нем Витязович говорит, что это легенда, которая сомневается везде по выводке. Хотя я не имел исторического понимания о том, как сами сейчас родится Сербию, России, сами была перенесена корона сербского царя душами для того, чтобы ее сейчас Иоанн. А потом она тайно была возвращена в Десятскую ризницу. В Варшавском соборе Кремля царь Иоанн Грозный повелел написать на ряду другими святыми лицами и притч старших притчу. Кроме русских правителей, тут представлен святой Симеон, отец святого Славы, Савва Сербский и святой великомученик Потоцкий Лазарь. Тем самым Иоанн Грозный показал, что ведет свое происхождение не только от последних царей традиции, но и от тех Неманичей и Лазаревичей Бранковичей. Интересно, что единственный святитель, которому посвятили в Варшавском соборе два изображения, святой Савва, которого царь Иоанн искренне посчитал верой, что святой Савва молитвенно хранил его от смерти и отцел боярского междоусобия, пока был ребенком. Также почитание святого князя Лазаря в России Иоанна IV было связано с мученичеством, как проявлением настоящей веры, за которой православные державы давали и правитель, и пастырь. Наряду с уже упомянутыми в третьем время почитались и сербские святые Стефан Дичанский и Арсений Ефремов. Наибольшие сербские святыни заслужили на святых Саввы, Симеона, Святогорский монастырь Лазарь послал в 1550 году своего игумена Паисия и привез монахов к царю Иоанну Васильевичу. В грамоте, которую направили из Лазарца, Иоанн назван царем всех православных христианским солнцем и вторым Константином. Жаловались ему на веру, в которой сербский народ живет после гибели своих властителей. Молили его, чтобы он вступился за них перед султаном Сулейманом. Описали тяжелое положение русского монастыря святого Пантелеймона. Царь Ян тотчас же направил письмо султану Сулейману в защиту монастырей Лазарских святого Пантелеймона. В 1556 году сербские монахи из Хиландара вновь приходят к царю и получают от него большие подарки. В денежных суммах, сосуды, книги и другие вещи, как, например, замок Красавских ткани, которому предание вышивала его жена Анастасия, и где среди русских святых представлен святой Савва и святой Симеон. Двумя годами позже прибывает архимандрит Плаха, когда на времени Килогарского братства подарил царю Иоанну Афанагиста Сички честного животворящего звезда, царицы иконы Христова Богородицы, принадлежавшей святому Спиридону Патриарху Сербскому, а царевичу Иоанну икону Святого Христа и святого Георгия Победоносца. Помогал Иоанн Грозный монастырь Милишу, которому отослал поклон для сделать святого Саввы и чашу, которая сейчас хранится в музее Сербской православной церкви Святого Христа. Его подарки монастырю Орешковицу, задушили князя Лазаря. В 19 веке Россия опять вспоминает о сербском святителе. В сербском подворье в Москве в 1849 году возводится котел святого Саввы, и тогда же сдается и его идея. Русские ученые уделяют большое внимание изучению истории сербской церкви. Житие святых Саввы, Симеона и Стефана Первоместного нашли место в русскославянском календаре. Это через 1512 год становится примером Ираклого союза сербов и русских. Архиепископ Чернигівський Филарет в своем дипломе «Житие междуславянских святых» пишет: «Славянам необходимо изучать житие святых славян, в них свои работы новых условиях советской жизни. Эти условия редко встречаются среди греков, а среди славян просто необходимы. Жизненный путь святых славян является превосходным руководством жизни христиан. В наши дни российские художники участвуют в создании мозаики на куполе и алтаре храма Святого Саввы в Белграде. Русский иконописец и академик Николай Лукин руководит этим художественным проектом внутренней отделки купола храма Святого Саввы. Святой Савва является частью духовных уз Соединенных Сербий России, ответил российский посол Александр Чепулин в своем обращении на представление работы. Его светлость патриарх Сербской православной церкви и Ириней направил своему благословению. Господь объединил сербских и русских братьев, чтобы вместе украсить храм, который будет совершенно не только православного мира, но и христианства вообще. Так должно быть всегда в продолжении истинной христианской любви между сербами.